Вновь вас приветствует канал «Это не диалоги о рыбалке». Ну и снова здравствуйте. Еще раз сегодня выехал на лед. Будем пробовать рыбачить на лимоностук. Сегодня буду пробовать вот на такой джиг и на кусочки сига, остатки сига, которого сегодня наживил на удочке. Приехал маленько рановато. На улице пурга. Думаю, маленько слышно, что там хлещет по палатке. Палатку с горем пополам установил. Сразу привязал ее за снегоход, чтобы не унесло. Вот так как-то сел с риском для жизни. Лед тонкий, снегоход близко. Опасно. Ну, вроде как держит. Вода только вышла. Ну ничего, будем пытаться на лима ловить. Глубина здесь около 5 метров, по-моему. Удочка недалеко. Ну, примерно так, короче. Буду пробовать. Не знаю, клюнет, что не клюнет. Но, как говорится, пока не попробуешь, не узнаешь. Ну да, начнется рыбалка. Сейчас наживлюсь кусочечком. Попробую. Ну, рано еще. Ждать, наверное, с пол. Ну, уже прошел час. Не поклевки. Пока не хочет на лим клевать. Будем ждать. Один черт что-то должно ударить. Хоть раз. На улице только-только начинают сумерки. Так что может еще маленько просто рановато. Где-то вот-вот-вот должен кто-то все равно бабахнуть. Выстрелить. Главное не прокараулить поклевку. Только бабахнул, сразу его бабах оттуда. Сейчас высовывался с палатки на льду, вообще никого. Народ ездил просто так. Больше не хотят. Говорят, не клюет. Ни сей не шумит. На лим не клюет. Время 17:45. Надо наживить свежего кусочка. Где-то, наверное, я думаю, должны уже на подходе быть. Куски сегодня наживляю большие. В надежде, что подойдет на лим покрупней. А почему бы и нет? Ну, давай. На свежий запах может. Течение нулевое. В курье пока Енисей не стоит, ничего не жмет. Течения нет, вон чешуйки опускаются ровно. Даже чешуйку ничего нет. Не сворачивает никуда в сторону. Прям стоячая вода. Сидим до сих пор в ожидании чуда. Чудо пока не наступило. Может, что-то и будет все-таки. Может, что-то и порадует. Неужели я зря сюда приперся? Вот и поклевка, ребята. Первая. Давай, иди сюда. Эх, дорогой. Небольшой, но... Ах, все же есть.
Спасибо, Налимчик, обрадовал поклевочкой. Так. Кусочек пока менять не буду. Вот так вот. Не зря я сидел, ждал. Прождал уже, считай, почти 2 часа. Вот проходит час. Вот проходит второй. Разведчик пришел. Так, хап, и держит, стоит. Я успел фонарик включить, успел включить камеру. Он стоит, держит. Хорошо хапнул. Не успел выплюнуть, не понял, что железо. Повезло мне. Так обычно они выплевывают. Если замешкаешься, надо сразу тянуть. Забрызгал все к черту. Так, вот сюда его для фона положим. Небольшой. Килограмма 1,5-2. Но это уже кое-что. С такой глубины достать прикольно. Ладно, перенаживлюсь. Так и не хочет больше ничего брать. Сейчас закинем ему опять свеженький кусочек. Так. Какой-нибудь повкусней. Что тебе закинуть повкусней? О, опять сик. Чик. Давай, держи. Сишочка. Ждем. Ждем дальше. О, хорошо ударил. Хорошо прям ударил. Оп. Покрупнее, чем первый. Ой. Спокойно, товарищ. Прям так хряпнул. Отлично. Этот уже покрупней. Это уже хорошечно. Что-то береза Шимана не пробила его.
Вот так. Вот так. О, рот открыл. Теперь ему хорошо. Уходит к своим рыбьим богам. Чик-чик-чик-чик-чик. Помахал на прощание и попер. Отличная поклевочка. Время между поклевками полчаса. Это охренеть как много. Большой промежуток времени сильно. Ну еще полчасика посижу и поеду домой. Душу все равно я маленько отвел. 2 штуки это результат не нулевой. На котлетки хватит. Но покараулим еще. Пойду проверю удочку. Одну, она тут рядышком. Первая. Может там что прицепилось. Нет, так наживку там поменять. Налима не чувствую тут. Еще кровь с рыбы выделяется. Да, голову оставлю. К этому куску свежую еще поднавешиваю. Кусочек один. Так, подновлю ее. И обратно в лунку. Ловись, рыбка, большая, маленькая. Еще маленько, минут 15 погорюю тут и домой. Ах ты черт.
И что тут у меня? Нет, никого. Пока ходил, никто не попал. Ну да ладно. Еще поконтачим чуток. И начну собираться. Ну да ладно. Начну собираться. До дому, до хаты. К ужину. Налима зря не кормим. Пускай ворон кушает. Налим не та рыба, чтобы ее прикармливать. Ну и как всегда, всем ни хвоста, ни чешуи на ваших водоемах. До встречи на реке. И пускай вам повезет больше, чем мне. С вами, как всегда, был я, Костян. И канал «Это не диалоги о рыбалке». Всем пока.